Я, если честно, не ожидал, что мой видос про мою машину зайдет на 250 тысяч просмотров. И очень много комментариев было по поводу Toyota. Обиделись вы, Toyota воды. Обкатку проходит у вас машина на 380 тысячах. Да, но вы сможете ехать с кайфом на вашей машине? Не, она у вас будет плавать как ведро. А я еду 190 на круизе. Аж когда воды, да, там на стейджах. Сколько вы сможете так ехать? 10 минут? 15, 20, потом отрыгнет мотор. А я час могу так ехать, 2 часа могу так ехать. И я так буду ехать 1000 километров еще до Москвы. А по поводу Мишленов, да вот почему Мишлены, потому что я еду, и она идет абсолютно уверенно. Я не держу руль, я его придерживаю. Я надеюсь, ответил на все комментарии всех хейтеров. А я буду кайфовать.